Министр, уважаемая Евгения Александровна, уважаемые дамы и господа президенты Альянса Française в России, уважаемый господин генеральный секретарь фонда Альянса Française, уважаемые дамы и господа, я очень рад, что сегодня нахожусь среди вас на этом замечательном вечере филармонии, на церемонии 20 Дитилия, Альянс Française, Самара. Le 3 juillet 2001, le président Jacques Chirac, un grand amoureux de la Russie, inaugurait l'Alliance Française de Samara, vous l'avez rappelé, cher Evgenia, et il affirmait ainsi l'ambition de la France de promouvoir l'apprentissage de sa langue dans toutes les régions de la Fédération de Russie et de développer la coopération culturelle entre nos deux pays. 3 июля 2001 года президент Жак Ширак, который действительно был влюблен в Россию, открыл Альянс Франсез в Самаре и таким образом подтверждал амбицию Франции продвигать изучение французского языка во всех регионах Российской Федерации и развивать сотрудничество по культуре и образованию между нашими двумя странами. Le fondateur et le premier président de l'Alliance de Samara fut le recteur Igor Verchinin, qui nous a quittés à la fin de l'année dernière. Avant d'avoir pu célébrer avec nous cet anniversaire, nous pensons tous à lui. Je salue avec respect et admiration sa mémoire, et je sais combien cette alliance lui doit énormément, lui doit à sa passion et à sa volonté. Sans sa contribution majeure pour créer la première alliance française en Russie, le réseau des alliances ne serait pas ce qu'il est aujourd'hui, et c'est aussi pour lui rendre hommage que je suis venu à Samara. Основатель и первый президент Альянса Франсез в Самаре был ректор Игорь Верчинин, который нас покинул в конце прошлого года, до того, как мы смогли с ним отметить этот юбилей. Мы все думаем о нем, и я с уважением и восхищением отмечаю его память и знаю, насколько эта Альянс Франсез ему должна ему пристрастие и желание без его основательного вклада, чтобы создать первый Альянс Франсез в России. Сеть Альянса не было бы то, что она есть сейчас. Я тоже, чтобы ему отдать должное, приехал в Самару.